прославляем и благодарственное приносим пение. Ты же, яко предстоять престолу Царя славы, от всяких нас бед освобождай, да с верою и любовью похвалу Тебе зовем. Радуйся, Михаиле, великий архистратиже, со всеми небесными силами. Яко ангельских огнезрачных ликов предстоятеля, ангельскими убоязыки подобаши восхвалите Тя, Михаиле, но донде же вразумляеми Тобою навыкнем бесплотных глаголом, услышащие от человеческих обаче благодарных устен, ситцевая. Радуйся, звезда мира первообразная, радуйся, свечи истины и правды златозарная, радуйся, лучи света несозданного, первых ангельских прикостояниях преемничи, радуйся, ангелов начальничи, радуйся, в нем жена и вящий светлица, слава творческие десницы. Радуйся, им же красуются соборы всех существ бесплотных. Радуйся, Михаиле, великий архистратиже, со всеми небесными силами. Провидящие веры часы величия духовной красоты и силы молниеносной десницы Твоей, архангели Божий, мы, яко земные, плотью обожения, удивлением, радости и благодарением ко Творцу всяческих исполняемся, зовущий со всеми небесными силами. Аллилуйя! Аллилуйя! Разум чистый, свободен от страстей, спроси нам, причудне Михаиле, небесных чинов начальниче, да вознесешися мыслью от земных к небесным, хвалебную песнь воспоем тисице. Радуйся, Божия, неизреченные красоты и доброты, ближайший зрителю. Радуйся, все благие совета, пресвятые Троицы, преискренней таиниче. Радуйся, привечный судеб троических, верный исполнителю. Радуйся, ему же с любовью удивляются небесное воинство. Радуйся, его же с верою прославляют земнородние. Радуйся, его же трепещут адские силы. Радуйся, Михаиле, великий архистратиже, со всеми небесными силами. Силу необоримой ревности по славе Божией в себе являя, стал ли во главе ликов ангельских Михаиле, противу душащего злобу и пригордого денницы, ему же со темными клевреты его с высоты небесной в преисподнюю низвержену сущу, воинство небесное тобой преславно водимая, с весельем, яко едины усты пред престолом Божиим возгласиша. Аллилуйя! Аллилуйя! Им от Тебе, архангеле Михаиле, весь род христианский, великозаступника и дивного браних с противными помощника, сего ради причудного покрова Твоего сподобитеся желающие, в день торжества Твоего взываем тисице. Радуйся, им же сатана, яко молния с небеси низвержена.
сложившийся. Радуйся, им же хранимый род человеческих небес и восходит. Радуйся, все светлого мира горнего предивное украшение. Радуйся, падшего мира дольнего преславное заступление. Радуйся, николи же силами зла побежденный. Радуйся со всеми ангелы Божиими в истине и правде навеки благодатью Божией утвержденный. Радуйся, Михаиле, великий архистратиже, со всеми небесными силами. Бури искушений, бед избави нас, ангелов первопрестольниче, с любовью и радостью пресветлое торжество Твое совершающих. Ты, вовеси в бедах великий помощник, и в час смерти от злых духов хранитель и заступник, всех вопиющих Твоему и нашему Владыце и Богу. Аллилуйя! Аллилуйя! Видящий Твое противополчик сатанинских дерзновения, все чиновян десяти с радостью подвигошися во след Тебе на брань за имя и славу своего Владыки, вопиющий кто, яко Бог, мы же ведущие сатану под ногами Твоими повержена, Тебе, яко победителю, зовем. Радуйся, им же мир и тишина на небеси водворишася. Радуйся от него же духови злобы, даже до ада не сложишася. Радуйся, ангельские воинства и силы мира невидимого по истреблению зла направляй. Радуйся, прю и возмущение стихи мира видимого незримо укращай. Радуйся, подъемлющих враг духовом злобы поднебесных дивных соборничек. Радуйся, изнемогающих во искушениях и напастях века сего крепкий помощничек. Радуйся, Михаиле, великий архистратиже, со всеми небесными силами. Боготочный источник превеликих чудес явился и во храме Твоей же в хонях, не точи бозми великий и страшный, на месте том пребывавый, силою Твоей потребисиной струи водные, всякий недуг телесный врачующий открышася, да всепрославляющему Тя, Владыца ангелов, с верою зовут. Аллилуйя! Аллилуйя! Слышащие и видящие Тя, яко светило великое, посреди ликов ангельских блистающиеся, пречудный Михаиле, к Тебе по Бозе, Пресвятей Матери Божией прибегаем, озари лучами света Твоего всех нас, вопиющих Тебе ситце. Радуйся, вождю и хранителю в пустыне народа Бога избранного. Радуйся, высокий посредничий закона рукою Моисея на Синае данного. Радуйся, у него же судьи и вожди Израилевы силы и покров обретаху. Радуйся, через него же пророцы и первосвященницы, иудейские дар видения от всеведущего Бога примаху. Радуйся, богобоязненные законодавцы, тайною премудростью снабдевая. Радуйся, суд и правду творящим, благость на сердце полагая.
Радуйся, Михаиле, великий архистратиже, со всеми небесными силами. Провозвестники Тя Божиих, суде пегда узрение, когда маное, недоумение и страха исполнися, мне не жить и к тому на земле. Научен же от жены своей, от благости явлений, кротости словес Твоих, в радости имевшем родитеся по словеси Твоему Сыне Своем Самсоне, благодарне возопи Богу. Аллилуйя! Аллилуйя! Воссиялась и причудно славою Михаиле, егда во образе человечестве пред Иисусом новином встал еси глаголя, «Изуй сапог с ногу Твоею, а смесь архистратик силы Господни, таковому явлению Твоему чудяшися, с любовью вопиемти». Радуйся, Боговенчанный, глав неусыпный охранителю. Радуйся, противляющийся власти, яко Божию повелению, противящийся скорый низложителю. Радуйся, усмирителю народных треволнений. Радуйся, незримый упразднителю злочестивых обычаев. Радуйся, яко Ты просвещаешь и сомнящихся в час лютых недоумений. Радуйся, яко Ты исхищаешь и искушаемых от погубоносных наваждений. Радуйся, Михаиле, великий архистратиже, со всеми небесными силами. Хотя и владыка всяческих показателей, яко жребий сынов человеческих не само случайней суть, но в деснице его выно содержатся, да детесь царством земным заступника и хранителя, да племена и народы к вечному царствию Божию готовляешь, сего ради всеведущее велицем служении Твоем спасении человеческому благодарни зовут Богу. Аллилуйя! Аллилуйя! Новое чудеса показа нам архистратиже, Тобою на земле всех чудес Творец и Владыка, егда храм во имя Твое созданный, от потопления водами речными дивно спасл еси, стурьям потоком недра земная устремитеся повелевой, еже видя блаженный Архип с духовными чадами своими благодарно к Тебе возопи. Радуйся, святых храмов Божиих, несокрушимая ограду. Радуйся, врагу веры Христовой, необоримая преграду. Радуйся, и Божий велению стихи покоряются. Радуйся, им же все злобные замыслы сокрушаются. Радуйся, верным, радуйся от престола вседержителя износящий. Радуйся, неверных на стезю правды истины приводящий. Радуйся, Михаиле, великий архистратиже, со всеми небесными силами. Странное чудо силы Твоей, архистратиже Божий, уведено себе Аввакум, егда по мании Божий восхитив, принесли сего скоротечную ту идею в Вавилон, дать пищу Даниилу в рове со львы заключенну, тем же уди все при великому действии силы Твоей я возопи с верою. Аллилуйя! Аллилуйя! Весь еси вышних Михаиле, престолу царя славы предстояй, недалек еси от нижних, ратуя выну со врагами спасения человеческого,
Тем же все вожделенного Отечества Небесного достигнуть и хотящие согласно Тебе зовут. Радуйся, начальниче Тресвятого ангельского пения. Радуйся, земнородный, присно готовый предстателю и хранителю. Радуйся, пригордого фараона с неверными египтяны поразивы странообразно. Радуйся, верные иудеи, пути водивы в пустыне преславно. Радуйся, им же угасися пламень печи вавилонские. Радуйся, Михаиле, великий архистратиже, со всеми небесными силами. Все инотцы святые горы Афонские в радостный трепет придоша, видящие, как о богобоязненно отрока, неистомно от нечестивых златолюбцев о глубину морскую с камнем поверженно спасл еси, тем же приявший его обитель, именем Твоим красующийся, благодарней взывает ко Господу. Аллилуйя! Аллилуйя! Витий глаголы любомудров смыслы не давлеет, ко из глагола не силы Твоя, Михаиле, как во едину ночь 185 тысяч поразил еси от воев царя сирийска, Сеннахирима, да накажется прочие, не хулите имя Господне. Мы же, почитающие святую ревность Твою о славе Бога истинного, с весельем зовем Ти ситцем. Радуйся, православный войск, непобедимый воеводу. Радуйся, зловерных братьев, страх и низложение. Радуйся, правые веры и богопочитания насадителю. Радуйся, души вредных ересей, расколов искоренителю. Радуйся, благочестивый Маковей, на поле брани многожды укрепивый. Радуйся, нечестивого вождя Антиоха Галилеодора, в самим храме поразивый. Радуйся, Михаиле, великий архистратиже, со всеми небесными силами. Спастися хотящим нам буди помощник Тверд, архистратиже Божий, избавляя и храняя нас от бед и напастей, паче же от злых навыков и грехов наших, да преуспеюще в вере, надежде, любви Христове, с радостью о предимнем заступлении Твоем, ко владыце ангелов и человеков благодарни зовем. Аллилуйя! Аллилуйя! Стенайся верующим человеком, архистратиже Божий, и столб крепок во бранях со врагами видимыми и невидимыми, сего ради от сетей бесовских Тобой избавляеми, благодарным сердцем и усты зовем ситце. Радуйся, врагом веры и сопротивником, святые церкви непобедимы противоборничи. Радуйся, смиренным провозвестникам Евангелия, неутомимый поспешничи. Радуйся, во тьме зловерия, сидящий светом веры Христовых просвещай. Радуйся, лжемудрием объюродивших на стезю истины и покаяния наставляй. Радуйся, грозный отчителю, клянущимся именем Божиим суе. Радуйся, молниеносный карателю, глумящийся безумный от таинств
всеми небесными силами. Пение всякое хвалебное побеждается множеством чудес Твоих, архистратиже Божий, яко совершенно суть Тобою не точи на небесе и на земли, но и в темных сенях преисподней, и где же глубинного змея связалась и узами силы Господней, да избавляеми от злобы Его благословят Владыку небесей и земли, зовуще Аллилуйя. Аллилуйя. Светоносный служитель истины и чистоты богопочитания явился еси архистратиже, и когда, провидя козни духа тьмы, воспретил еси ему именем Божиим, да не дерзнет сокровенное тело почившего вождя Израилева Моисея, явите ко обожению чувственным сыном Израилевым, сего ради чтущий ныне богосветлый собор Твой благодарне вопием Ти. Радуйся чистоты боговедения, во дни Ветхого Завета среди иудеев сохранивы. Радуйся, плевелы заблуждений, во дни новые благодати многожды искоренивы. Радуйся, языческих прорицалищей, кумиров, истребителю. Радуйся, христианских подвижников и страстотерпцев, укрепителю. Радуйся, немощные духов силою благодати Божией исполняй. Радуйся, изнемогающие плотью все оружием веры облекай. Радуйся, Михаиле, великий архистратиже, со всеми небесными силами. Благодать от Бога с небесей спроси нам, поющим во славу всечестного имени Твоего Михаиле, да осеняем Твоим заступлением во всяком благочестии и чистоте поживем, донде же от решений смерти от уз плоти сподобимся предстать огнезрачному престолу Царя Славы и с лики ангельскими возопити. Аллилуйя! Аллилуйя! Поющий многообразное Твои чудеса, Михаиле, во спасение наше соденное, молим Господа и Владыку всяческих, да дух ревности по славе Божией же в Тебе, николи же оскудеет и в нас, зовущих Тисице. Радуйся, верных рабов Божиих, во время благопотребно на высоту власти приди в не поставляй. Радуйся, продерзых и недостойных с высоты силы и славы незримо низлагай. Радуйся, в день последний избранных от четырех концев земли имея собрати. Радуйся, им же грешные, яко плевелы по глазу Божию огню вечному преданы будут. Радуйся, им же сатана с ангелы его езера огненное навеки погернется. Радуйся, им же праведни его обителях Отца Небесного преславнего дворятся. Радуйся, Михаиле, великий архистратиже, со всеми небесными силами. О пречудный архангелов и ангелов начальниче, за предивное служение Твое спасение рода человеческого, прими от нас, возносими к Тебе ныне глаз хвалы и благодарения, яко исполн силы Божией, покрый нас невещественныма, крылома Твоима, от всех враг видимых и невидимых, да прославляемому Тобою и прославившему Тя Господу вынузовем.
Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Упреченный архангелов и ангелов начальничи, за предивное служение Твое спасению рода человеческого. Прими от нас возносимый к Тебе ныне глас хвалы и благодарения, и яко исполн силы Божией, покрый нас невещественным крылом Твоим от всех враг видимых и невидимых, да прославляемому Тобою и прославившему Тя Господу вынузовем. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Увлеченный архангелов и ангелов начальничи, за предивное служение Твое спасению рода человеческого. Прими от нас возносимый к Тебе ныне глас хвалы и благодарения, и яко исполн силы Божией, покрый нас невещественным крылом Твоим от всех враг видимых и невидимых, да прославляемому Тобою и прославившему Тя Господу вынузовем. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Яко ангельских огнезрачных ликов предстоятеля, ангельскому бы языки подобаше восхвалите Тя Михаиле, но донде же вразумляемый Тобой навыкнем бесплотных глаголом, услышащий от человеческих, обаче благодарных у стен, сицевая. Радуйся, звезда мира первообразная, радуйся, свечи истины, правды златозарная, радуйся, лучи света несозданного в первых ангельских ликостояниях преемничи, радуйся, ангелов начальничи, радуйся, в нем же наивящий светлеется слава творческие десницы, радуйся, им же красуются соборы всех существ бесплотных, радуйся, Михаиле, великий архистратиже, со всеми небесными силами, избранный небесный силой вода и рода человеческого заступничи, сие Тебе и же Тобою от скорбных избавляеми, благодарственное приносим пение. Ты же, яко предстояй престолу Царя славы, от всяких нас высвобождай, да с верою и любовью похвалу Тебе зовем. Радуйся, Михаиле, великий архистратиже, со всеми небесными силами.
ко святому архистратигу Божиему Михаилу, с умилением сердец помолимся. Святый архистратиже Божий Михаиле, моли Бога о нас. Святые великие архангели Божий Михаиле, неисповедимые присущественные Троицы первой в ангелях предстоятелю, рода даже человеческого приставнича и хранителю, сокрушивай с воинстве своими главу пригордого Деницы на небеси, и посрамляя выну злобы и коварства его на земли, к Тебе прибегаем с верою, и Тебе молимся с любовью, буди щит несокрушимый забрала твердо цветей церкви и православному Отечествию нашему, ограждая их молниеносным мечем Твоим от всех враг видимых и невидимых. Не остави же, архангеле Божий, помощью и заступлением Твоими нас, прославляющих днесь святое имя Твое, себащие многогрешные есть мы, обаче не хочем в беззакониях наших погибнути, но еже обратитесь ко Господу и оживленным быть от Него на дела благая, озари убо ум наш светом лица Божия, и же выну сияет на молниевидном челе Твоем, да возможем разуметь, и что есть воля Божия нас благая и совершенная, и видите вся, яже подобает нам творить, и яже презирать и оставлять. Укрепи благодатью Господню слабую волю и немощное произволение наше, да утвердившися в законе Господнем престанем прочее влаятися земными помыслы и похотений плоти, увлекающиеся по подобию несмысленных детей скоро гибнущими красотами мира сего, яко ради тленного земного безум не забывать и вечное и небесное. Над всеми же сими и спроси нам свыше дух истинного покаяния, нелицемерную печаль по Бозе и сокрушение о грехах наших, да оставляющий нам число дней временного живота нашего, и ждевем него угождений чувств и работе страстям нашим, но во изглаждении зол, содеянных нами, слезами веры и сокрушения сердечного, подвигами чистоты и святыми делами милосердия, як даже приблизится час окончания нашего, освобождения от уз бренного сего телесе, не остави нас, архангеле Божий, беззащитных противу духов злобы поднебесных, обывших преграждать и душе человечести восход в горния, да охраняем и Тобою беспреткновен не достигнем он их преславных селений райских, и где же несть печаль, не воздыхание, но жизнь бесконечная, и сподобшегося узреть и пресветлое лице все благаго Господа и Владыки нашего, падше со слезами у ног Его, в радости умиления воскликнем: «Слава Тебе, дрожайший Искупителю наш! И же за премногую любовь к нам недостойным благоволилась и послать и ангелы Твоя в служение спасению нашему». Аминь. Небесных воинств архистратизи, молим вас присно мы недостойни, да вашими молитвами оградите нас, кровом крил невещественные ваши славы, сохраняющие припадающие прилежно и вопиющие от бед избавительны, яко чиноначальницы вышних сил. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне
веки веков. Аминь. Архистратизи Божии, служители божественные славы, ангелов начальницы, человеков наставницы, полезное нам просите и велию милость, яко бесплотных архистратизи. Величаем вас, архангели и ангели и вся воинства, херувими и серафими, славящие Господа. Идеже осеняет благодать Твоя, архангеле, оттуда дьяволя прогонится сила. Не терпит Бог света Твоего, видите, спады денется. Тем молим Тя, огненосные Его стрелы, яже нами движимые, угаси ходатайством Твоим, избавляя нас от соблазнов Его. Достохвальный Михаиле, архистратиже. Умных сил архистратизи, предстоящий непрестанно владычню престолу, молитесь, яко Бог